Представьте, ребенок кашляет с февраля, лекарства не помогают. В чем дело? Ответ может быть в вашей квартире. Плесень. Вот главный враг. Она вызывает аллергию, астму и даже отравляет организм. Не пытайтесь просто протереть ее, это только хуже. Вот что нужно сделать. Первое. Обратитесь в экологическую лабораторию, определите вид плесени. Второе. С результатами к врачу. Третье. Устраните сырость, утеплите стены. И, наконец, проведите профессиональную обработку. Помните, упорный кашель и плесень дома – серьезный сигнал. Действуйте сейчас, чтобы защитить здоровье своей семьи.